расскажу свои рекомендации по расчеканке чугунных труб, то бишь замены их на пластиковые. Вообще работа очень тяжелая и пыльная. Я первое время выжигал трубы и выделялась сера. Позже перешел к болгарке и уже абразивным кругом вырезал все части чугунной трубы. И, кстати говоря, это самый лучший способ. Далее была куплена специальная манжета, и в нее уже вставлены пластиковые трубы. Работа очень грязная, работа очень неприятная. В моем случае мне повезло, трубы были в хорошем состоянии.